С 1 июня по 31 августа текущего года в Мурманской области проводится межведомственная оперативно-профилактическая операция «Костер». Об этом сообщает Зашиковское лесничество, филиал регионального центра лесного и экологического контроля. В этот период времени в лесах Заполярья Ковдорского района будут проходить усиленные рейды по выявлению нарушений данного предписания. Грубым нарушением считается разведение костров. За нарушение правил пожарной безопасности в лесах для граждан предусмотрен административный штраф в размере от 1500 до 3000 рублей. Для должностных лиц от 10 до 20 тысяч, для юридических лиц от 50 до 200 тысяч рублей. Для тех, кто не смотрит телевизор, но хочет быть в курсе городских событий, Ковдорскит Плюс ВКонтакте и в Инстаграме. Все самое главное и интересное. Заходи, предлагай свои новости.